очень показывали в таком объеме график. И плюс есть, есть что отметить, Михаил Гапреско в этом году стал членом Национального союза художников Украины. То есть у него небольшая ретроспекция, там, от начала начало его. И у ребят, то, что вы видите у графика, всех семь авторов, среди них все очень известные наши мариупольские художники, которые последние годы работают как живописцы. А вот начинали тот же Сергей Баранец, заслуженный художник Украины, он руководит нашими художниками, член Костаткома при Национальном союзе, то есть Киеве представляет наш город. Он начинал как график. Виктор Кафанов, Начинал это. Мы считаем, что отец основатель у него великолепную Я думаю, что вы привезли, извините сами. Есть художники, которые только делают свои шаги. Ученица Владимира Харакоза, который тоже сейчас в основном живописец. Это Татьяна Николаевченко, представитель Ирака, ну сейчас он живет в нашем городе.